В чесноці казкові повітряні замки та старовинні храми, важко повірити, що матеріалом для них слугували звичайні звичайнісінькі сірники, з якими ми щодня стикаємося на кухні. Але, напевне, тому і є загадка мистецтва, що на найбуденніші речі воно дозволяє подивитися зовсім іншими очима. Захоплені сірниковою архітектурою мініатюрі, а саме так офіційно називається цей вид мистецтва, у Йосипа Осташинського почалося давно. Хоча справжній художник натура багатогранна. Тому в квартире мастера есть и карбування, и линогравюры, и інкрустація. А еще много интересных и дивовижних вещей, сделанных руками Йосифа Борисовича, можно увидеть тут. Але, самое главное все-таки поседают миниатюрные храмы. Ну, я всегда чем-то увлекался тиканками, гравюрами, стампами. Всегда ну, искал себя в каком-то виде творчества. Ну, как-то не то, не то, не то. Ну, и как-то так случайно увидел сделанную работу. Вернее, даже сказать, моя теща мне говорит, вот ты все перепробовал, а вот спичками ты еще не занимался. Ей подарили такой с коробков циркушку. Я смотрел, смотрел и думаю, а да, чего бы и нет. Попробовал, типа, вот такой дачки свой проектик. Ну, посмотрел, что оно примитив. Начал делать, типа, как кладка настоящая. Смотрел, оно интереснее более выходит. Профессиональнее. Сделал пару работ объемных. Посмотрел ничего. А потом столкнулся с одной женщиной, она занимается ин... инкрустацией, соломкой. И она говорит, вы знаете, с вашими работами вам лучше бы делать полуобъемные, как картины такие. Я подумал, сделал первое было ласточки на гнездо у меня. Посмотрел, что-то интересное выходит вообще там. Начал дальше, дальше. До речи, творче натхнение, семейная риса Осташинских. Батько Йосифа Борисовича был известным драпировальником. Его руками змайстровані штори та гардини для багатьох міських театрів, консульств і Мариинского палацу. Один дядько, Наум Йосипович, художник, Заслужений вчитель України, засновник і незмінний керівник дитячої художньої студії з 1949 року. Другий Аркадій Йосифуч, художник теж, працював у художньому фонді України. Причетна до мистецтва і дружина майстра, яка є головним критиком і консультантом. А її батько робив меблі для самого Щербицького. Знаєте, кожен майстер мріє мати свого учня, якому передасть свої вміння. Чи є у вас учні? Ну, дочка у меня было желание меня научить, но не вышло. Вот. Думаю, может, внучка у меня такая быстрая, энергичная Сабиночка. Думаю, может быть, она, потому что приходит, когда дедушки лежит. Дедя, а что делаешь? А что делаешь? Что я хотел? Я говорю, ну подрастешь, буду тебя учить. Я говорю, когда-то было, предлагали было в ЖЭКе, вести кружок, все это, говорит, надо такое передавать мастерство. Ну, Робота, сім'я, ну, не вистачає времени. Перші роботи були більш простими на чорному фоні. Але пошук тривав. Спочатку були спроби власноручно розмалювати своєрідних архітектурних картин. Потім почали використовуватися кольорові фотографії з календарів. З'явилися незвичні рамки. Роботи набували у витинченості. Дізнавшись про захоплення Йосифа Борисовича, друзі почали допомагати. Дарували оригинальные свернки, искатывали. И даже у период, когда в Державе свернки были поталены, у Осташинского было поле для творчества. Я не могу сказать, что дефицит у меня был спичек, потому что когда я увлекся, мне все приятели с удовольствием дарили наборы спичек. Это было очень дешево. Такие были коробками, которые разные наборы. Там они были лучше качества, чем которые для кухни зажигать. Они крупнее боли. Вот такие мне были самые нравились спички, они на экспорт делались. Так, в основном были по 70, а эти по 40, они длиннее, аккуратнее, все. Я их держал для особых работ, которые самые такие плохие, хуже спички. Я их на задние стороны куда-то использовал. То мне сказали, в Киеве есть киевское объединение художников-любителей творчества. Пошел туда, показал там. это очень, дали мне советы, там искусствоведы приходят. Начинающим аматором советы, полезные, как что. И я начал делать. Пару раз выставился золотые ворота. В доме профсоюза выставка. Смотрю, людям нравится, очень рассматривает, каждый старается потрогать. Особенно там мостик поднимается. Как его сделать, внутрь заглянуть. Здається, при фантазии и бажанні зернышко можно сделать что но именно древние храмы залишили наиболее заметный в душе автора. Возможно потому, что відродження одной из церковь 15 лет тому врятували его від инвалидности. У меня было так, что лет 15 тому лежал в больнице, у вот стиха дроз, было ущемление позвонка и отнявшись была полностью нога, а я тогда только начал этим увлекаться, и вот лежа в больнице, я сказал жене, пусть принесет начатую работу, карельская церквушка. И вот так полулежа на кровати, левой рукой за ногу, которая отнявшаяся массажиру, а правой я на стуле делал работу. Врачи все говорят, тебе нельзя, тебе лежать надо. Я говорю, нет, не надо. Если я буду думать про болячки, мне плохо станет. А так я думаю, как там окна, перекрытие, как ставни сделать, как все это воссоздавать. У меня мысли заняты. Ну и вот я считаю, что я какой-то памятник истории воссоздал в том виде, какой оно было. И она, может быть, не помогла излечиться от этой болезни. И всегда в церкви, в синагоге, больные, убогие приходили, искали помощи и считали, что они немножко излечиваются. Йосип Осташинский видает перевагу ведоручинию на пиззабутых в руинованных храме. Загадка, про які лишилася хіба що в історичних архівах чи в пам'яті людській. І це не лише бажання бути оригінальним, швидше – це поклик души. До речі, нині просвідковується історична закономірність. Деякі відроджені у старшинській псірниках храми повертаються. Я вначале делал просто некоторые интересные работы. А затем люди, специалисты мне сказали, это можно увидеть. Действительно. Лучше вам вашим искусством делать такие работы, которые уже не, во, не, со, не воссоздадутся по-новому. То есть уже утеряно, но люди могли посмотреть. Вот я вот, например, вот такая вот синагога на сельске Польши была. Прямо ну, сказка такой домик посмотреть, сделать. Поэтому начал литературе искать. Вот в Киеве была такая синагога деревянная. Тоже никто не увидит. Я даже, например, не знал, что существуют деревянные синагоги. Когда столкнулся с этой тематикой в институт юдаики в Киеве, так есть целые там 15 томов еврейского искусства, и один том есть посвященный деревянным, деревянным синагогам. Я когда посмотрел, у меня, ну, так сказать, слюнки потекли. Сколько чего это богатство. Вот поэтому решил воссоздавать то, что Утеряно. В Киеве очень много утеряно. В Киеве более 80% зданий, если церковных всех взять, в 30-х годах были уничтожены. Такие все работы. Люди смотрят и, а где-то было, где-то что. Вот на предыдущей выставке у меня в книге отдыха была такая меня, ну, приятные две такие записи. Одни люди прочитали, посмотрели синагоги, постройки мои, и говорят, мы открыли, что в Киеве есть синагоги. И сейчас после вашей выставки мы идем их посмотреть. Спасибо, что вы нам такое открыли. Приятно, что я какой-то маленький кусочек людям открыл. И другая была там запись. Мы пришли на выставку «Нищие пенсионеры», вот, которые сейчас ничего не имеем, но после вашей выставки мы вышли богатой душой». Ви нам на багато днів очень зробили приємне і хороше настроєння. Спасибо. Богу. На одну роботу йде біля 30 коробок сірників та відміститься до півроку кропіткої роботи. Серед макетів, крім колекції синагог, серед яких Київська Хоральна, Розенберга, Луцька синагога Фортеця і Ізраїльська Гварна Хун, є храми усіх часів і народів Золоті ворота, собор Паризької богоматері, Михайлівський Золотоверхий Собор. Церковь Богородицы Перевозщица на подоле, карпатская колыба та японская пагода. Свои творы Йосип Борисович принципово не продает. Он любит даровать ради. Ко всему этому должно быть желание. Вот, например, на выставки вы видели Нотр-Дам, парижский парижский собор Богоматери. Я более двух лет собирался сделать рисунки, иллюстрации, смотрел везде. Ну, не было еще навыка достаточного опыта. Ну, Долго-долго, потом сделал другие работы. Ну, смотрю, уже вроде бы созрел для этой работы. Уже знаю мысленно в голове, уже каждый этаж, каждый там э, какую-то мелочь, уже проиграл, все сделал. Ну и два года думал, а потом быстренько за два месяца сделал. Ну, самое меньшее у меня работа занимала где-то так, примерно месяц. Вот Коломенская я делал полгода. Ну бывает даже месяц но перед этим осмысливание работы, подготовка в библиотеках, ищу литературы. Вот киевский краевед Миша Каницкий мне много помогает в литературе, у него большое собрание всех утерянных памятников, под, подсказывает мне, дает исторические справки. Вот это дочь подготовка занимает. Когда я вот замыслил, вот это у меня она где-то полгода, Александра Невская, уже в голове вынашивал, вынашивал. За это время я сделал синагогу в погребище, Луцкую, в Израиле синагогу в Варнахум. И потом уже, когда уже, а все время достаю иллюстрацию, просматриваю, просматриваю, уже так, ну думаю, ну тут так, тут так сделать, все это так, вроде бы уже все. В голове уже разложил по полочкам, все уже знаю, как, что теперь нужно делать. Ну, а в ходе работы еще возникает много нюансов. Вот, например, вот тут я сделал, ну, над главным входом купол мне не нравится, форму Буду еще переделывать. Очень много. У меня целые папки. Тут полно работ, эскизов, замыслов много посоздать. Есть вот книжка э, «Архитектурные памятники мирового зодчества. Все лучшее». И там есть такие работы. Вот, э, в Турции «Голубая мечеть». Э, падающая эта, Пизанская башня рядом с собором. И столько, когда я смотрю, много работы мелочи, все це. У мене руки починають чесатися. Хочеться зробити. Но ну, думаю, це ще рано зробити. Щось інше. Ну, дуже є Героїня відомого фільму Григорія Данелії звертається до усіх людей з простим і навдивовижним глибоким запитанням. Навіщо дорога, яка не веде до храму? Виставка робіт Йосипа Осташинського має назву Дорога до храму. А в каждой деревянной церкви чисто на годе живет душа автора, яка размовляет с нами чистым голосом мистецтва. Наше государство молодое, украинское. И вот, может быть, мы и я ищу такую дорогу к храму, и государство ищет. Может говорится, наши пути, мои работы, все это все помогают. Хочется надеяться, чтобы и жить было лучше люди с нашей... Сейчас в трудное время, когда почти многие на... ведут нищенское существование. Мои работы помогают немножко и душой, и все это люди видят прекрасно и не так может быть кажется страшной жизнь. Йосип Асташинский мая по честному знаку від всеукраинского фонду від створения выдатных пам'яток историко архитектурной спадщины имени Олеся Гончара за розвиток мистецтва, что популяризує историко архитектурную и духовну спадщину України. А на робочому столі майстра знову з'явилися кіти, фото споруд минулих столі, довідники, Народжуються задуми нових мініатюр, які невдовзі побачать світ.